Это постудавшие, который секунду Патрулируя по Голосейскому району, получили вызов по данному адресу Краснознаменно, 92 пожар. Прибывшие на место, увидели двух, ну, двух людей, один мужчина, вторая женщина, которые были с признаками того, что они, дома у них пожар. Они заявили, что дома находится еще один человек, который не может оттуда выбраться. Из-за пламени мы не смогли попасть сюда внутрь и ждали пожарников. По прибытию пожарники потушили огонь и вытащили но уже было поздно то есть человек уже был ну, мертв